Хороший пример, когда э, взрослые говорят и делают, и делают так, чтобы у детей была возможность э, заниматься спортом. Ну, а мне приятно, что я в этом процессе был э, в, внутри, и чем э, мы могли помогать, мы всегда знаем, что и будем дальше помогать. Потому что, конечно же, важно не только построить, но главное, чтобы оно функционировало до, э, до тех э, медалей, которые здесь обязательно спортсмены получат. Скажу точно, что сегодня идет обсуждение по всей стране с нашими региональными федерациями, для того, чтобы стратегия была не написана сверху вниз, а наоборот имела поддержку региональных федераций, потому что именно им, именно на местах, именно в каждой области необходимо будет взять такую реформу украинского футбола, которая даст нам возможность в дальнейшем не просто ожидать, но и получать результаты наших молодежных, юношеских и национальных сборных. Совместно давно уже держим руку на пульсе. И сегодняшние успехи Барса, в том числе, для нас наверное хороший пример эффективного управления дескабурмского футболе, а то, что необходимо нам всем сделать, ну, те, те изменения в подготовке тренерского потенциала, чтобы как можно качественнее и современнее наши тренеры давали футбольные знания тем деткам, которые приходят в футбольные секции. Андрей Викторович, я думаю, что один из примеров управление региональными федерациями, которые мы сегодня увидели, насколько э, разносторонне ведется развитие футбола в Сумской области. Мне особо было приятно, насколько много девчонок, э, женских команд развивается. Это одна из точек роста развития футбола и популяризации футбола в Украине. Конечно же, чтобы в стадион, в визитная карточка города, в котором, э, который должен обязательно быть футбольными эмоциями наполнен, как можно быстрее вернулся большой футбол. И э, я думаю, что мы вместе с э, и городской властью и с областной властью э, проработаем э, те недостающие элементы, для которых э, наш, ну, наверное, один из э, э, лучших футбольных инфраструктурных проектов, э, который строился в свое время, все-таки сегодня наполнить э, футболом высшего мастерства. Спасибо.